Друзья, всем большой привет. Ох, посмотрите, форма одежды. Еще вчера стояла жара лютая, что даже в одних шортах было жарко. А сегодня уже не жарко. И помимо того еще и влажно. Идет дождь периодически. Ну такой, как бы он есть, то нет. Практически никогда не кончается. То сильно идет, то медленно, такой вот морось какая-то, знаете. Ну, в целом-то курточка уже сырая, но это не страшно. Ведь мы уже скоро доберемся до Бора уют. А там уют, как ни крути. И просушиться можно. Сегодня опять же я иду не один. Впереди меня метров 200-150 идут 4 молодых человека. И если бы не они, вряд ли бы я сегодня куда-то бы пошел уже на вечер. Скорее всего, я с утра порыбачил бы, сходил и все. На сегодняшний день обещал им сходить туда. Так что слово надо держать. Потом я не знаю, куда уже удастся нам выбираться, не удастся. Если только на выходные, допустим, на ночь. Потому что не за горами 1 сентября. А кто-то уже 1 сентября, скорее всего, ролики посмотрит. Может даже и позже. Так что как-то так. Идем, улыбаемся. Но не факт, что мы там можем оставаться ночевать. Я вообще не планирую там оставаться ночевать. Посмотрим, если они согласятся без меня оставаться. Пускай остаются. Я с утра приду, проверю, как там они ночь провели. В принципе, там есть все удобства. И я в их годы ночевал под открытым небом. И ничего страшного. Так что школа выживания небольшая. Пускай учатся без взрослых в автономке время проводить. Надюшка у нас рада или нет. Погода сменилась на ее любимую. Ее дожди не пугают, ее пугает жара. Она плохо ее переносит. Тяжело, потому что собачка габаритная, много шерсти на ней. Она зиму больше любит, мне кажется, как и я. Потому что ей, ну там, пофиг все, она там-то за любой кипиш. Но опять же зимой я часто езжу на мотособаке. А если я иду далеко, она уже сейчас со мной не бегает. Тяжеловато ей стало. Наш сегодняшний ролик опять же выходит при поддержке YouTube канала LVS Fishing. Ссылочка в описании. Проходим, подписываемся, ставим пальцы вверх, передаем привет от меня. Всем спасибо. Добрались до места, пока я их догонял, они уже дровишек принесли. Ну, на печку-то в принципе есть дрова немного. Еще пильнут, на костер пилить не обязательно. Сейчас будем учиться костер разводить в неблагоприятных условиях. Пускай учатся тоже. Спичек немного есть у меня, ну, возможно, у них есть. Я-то разведу, посмотрим, смогут ли они. Сейчас дам ему вот такую коробочку, это от яиц, картонка для переноски яиц. Пускай при помощи ее пытаются разводить костер. Снизу вот здесь продеть надо, а потом вот так вот сделать. Я уже продевал 700 раз. Еще раз? Я крючок потый. Кости ищи. Из потерял. Чё? Так из потерял, твою руки стукнули. Ну так сам же стукнись. Да, да. Чего мух-мух? Белки все замерзли, спать ушли. Во-первых, его магазин 100%. Его магазин 100%.
Сначала картонку-то подожги, потом складывай ветки-то на нее тонкие. Вот, я. Потом потолще, потолще и все. Так, может. Это там. Я уже пальцы видно. Сильно все смог. Погоди, еще не выложу. На, больше картонки-то туда еще положить. Че хихикаешь-то? Вас одних оставили, все. Вон ветки, у ноги у тебя. Ломайте их, кидайте туда, помогай, что стоишь. Хихи. Надо, чтобы температура поднялась, чтобы эти ветки стали сохнуть и сами себя уже поддерживать огнем. Костер развели, но не без моей помощи. Хлопцы ушли рыбачить, но я думаю, что ненадолго, потому что дождик разыгрывается. Надо, пожалуй, идти печку отапливать, потом придется их просушивать. Сейчас придут как лягушата. Я тут в лесу уже промок, а там на открытом месте тем более. Не знаю. Сильно хотелось всем. Друзья, для тех, кто не в теме, я объясню, это может быть полезно и для зрителей, не только для тех, кто ходит со мной в поход целенаправленно. Это ребята, которые здесь тоже, знаете, ну, всему учатся потихоньку, помаленьку и научатся, это в любом случае. Как развести костер, когда вот поливают на улице. Казалось бы, дров практически не найти, но тем не менее. Бересту найти возможно, это во-первых. Во-вторых, лучше все равно с собой растопочную бумагу какую-то таскать. Можно розжиг, если есть такое. Где взять ветки, которые горят хорошо? Так вот они, друзья. Убираем елку побольше. И над кронами деревьев, чем ближе к корню, вот эти ветки, они абсолютно сухие. То есть, главное зажечь бумагу, либо бересту. А дальше вот такими веточками. Сначала потоньше набираешь костер, потом потолще, потолще, потолще. А потом уже, когда наберется температура, вот даже на земле лежат сухие ветки, просто-напросто их здесь не проливают. Даже несмотря на то, что дождь сильный. Так, также можно найти ветки сухие. Вот, допустим, даже они слегка могут быть влажные, вот сосновые ветки, но они уже очень хорошо подсохли. Ну, их еще отломить надо постараться. Вот это отломится, допустим. Ну, мне костер же греть, мне они нафиг не нужны. Просто говорю, вот они, сухие. То есть, побольше, поменьше ветки выбираешь, и все. То есть, дальше уже любые сырые дрова, валежины, они уже, когда температуру костер наберет, они будут гореть на ура. Главное, самая задача разжечь огонь. Если огонь разжег, дальше все дело техники. Дрова на пребывании. Меньше, больше, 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 больше. Ну и уже целенаправленно вот ложишь такие дрова. Они вот здесь лежали под дождем. Ребята натаскали дров туда. То есть эти дрова все сырые, но тем не менее, видите, они горят. Благодаря тому, что мы сначала ветками сухими, маленькими костер такой вот развели. То есть, может быть, кому-то будет полезно еще и так. Да и они потом пересмотрят. Тоже будет полезно, потому что ролики со своим участием они пересматривают. Таким же образом
Можно печку растопить. То есть бумажка, и потом уже там даже сырые дрова отдыхай, все будет гореть. Тем более там печка экономка, там если режим поддува открыть, там они раздуют любые дрова. Ну все, у нас костер есть, печка топится, и это главное. Теперь, даже если они сильно промокнут, они придут уже в протопленное помещение, можно раздеваться там, хоть без трусов сиди. Никто их тут, девочки тут не найдут никакие, не увидят. То есть просохнуть можно легко. Сейчас я, пожалуй, картошки копну. Я с собой еду никакую не брал. Они на бич-пакетах у меня, как я понял, сегодня огурцы, помидоры и прочая еда такая вот легкая. То, что они сами могут себе приготовить. Там, допустим, тот же салат нарубать или бич-пакет заварить. Я же, у меня есть здесь лечо самодельное, осталось еще с похода, когда мы ходили сюда с семьей. Ну, картошки сейчас отварю, несколько штук он на собственной грядке выкопаю. Ну и сделаю пока для себя перекус. Дождь льет уже практически сутки, но миллиметров 5, максимум сантиметр почвы пока еще промочило. Вот, смотрите, видите, сапогом вот так вот я сделаю, и дальше сухущий песок. Чтобы сейчас землю промочило хорошо, надо, чтобы поливало очень долго и хорошо. Тогда, возможно, грибов дождемся и еще чего-нибудь. А так, картошки практически нету, ну, сухо. Я, наверное, сейчас всю выкопаю, сварю и ребенкам оставлю. Съедят, не съедят. Потом, что не съедят, можно пережарить будет на следующий день. Картошки, можно сказать, что нету. Ну, ее, в принципе, нету и дома практически. Зато в этом году я уже пост укладывал, да, и показывал на видео в прошлом. Яблоки уродились. На яблоки переходить. Только хотел к ним идти. Все вымокли. Че, все сырые? Ага. Вот там еще стоит. Че, клюет ли хоть что? Клюет ли хоть что-нибудь? Клюет. Ну, Костя так клюет. Так, в избушке печка топится, можете раздеваться там. Одежду сушите. Надо вилки заложить там. А все сушить, да, в избе? Ну а как ты сейчас разденешься, замерзнешь? Вода теплее, чем Вода теплая, сейчас только что до реки ходил. Костя там поймал какую-то рыбину, Похоже на карася вообще. Нет, похоже на сапу, только плавники Как подъезд. Густерка, наверное. Широкая? Ну, она толстая. Она худая. Широкая. Да. Не толстая, широкая. Да, Это разные вещи. широкая. Да, густерка, наверное. Сейчас Костя шует. Раздевайтесь, все, вешайте сюда, сохнуть. Тапки-то никто не брал. Тапки-то никто не брал. Что? Тапки? Нет. Это Тапки я взял. где-то одни-то есть мои. Там еще галоши есть. Вон тут тапки есть, вон где. Ну, значит, эти мои. Максим-то брал тут его? Да, я взял. Это что? Что как? Знакомый с барахом. Завтра посмотри, как погода была с утра. Я сказал им, что пойду домой. Они согласились как бы остаться одни. Я все равно говорю, вместо здесь спать. Я просто говорю, я уже дома жене сказал, нет никакого желания здесь оставаться. Им комфорт создан.
Я все равно либо здесь буду спать, либо дома, то есть не с ними в любом случае. Ну, не маленькие ребеночки-то, знаете, не по 5 лет оставлять. Все создано. Туалет. Главное, никуда не суйтесь. Первый раз переночуют, потом проще будет. Ну, я думаю, многие уже, да все они уже не первый раз на рыбалке. То есть уже какие-то, ну как, не то что на рыбалке, вот на природе. Некоторые маленькие нюансы по проживанию здесь имеются. То есть я где-то тут спал в землянке, да, с ними. Они даже меня не разбудили, картошки сами пожарили, костер развели с утра. То есть уже чему-то учатся со временем. Ну и значит мы на правильном пути. Я так думаю. Берешь, пока у тебя не скачу. Давай, бери одну. У нас вернулся последний рыболов. А окуня поймал густерку. Ни одного окуня даже, да? Да, там второй где-то. Ну, основная уклейка. Но уже успехи пошли в другую сторону. То есть, помимо уклейки уже начинают ловить что-то и другое. Ну, он и один задержался ему. Зашло. Скоро уже будут домой на уху носить. Да? Картошку отварил. Пускай маленько остывает. Пакеты им заварил. Сейчас наедятся. Пускай. Все равно без меня им уже вряд ли. Ну там чаю вскипятят, а есть и варить, я не знаю, что там. Да, им наедятся. Картошка, пакеты там есть, и были у них огурцы и все такое. На улице уже не темнеет. Но это понятно, потому что погода-то пасмурная такая. Готовьте там эти тарелки, кому еще надо, кружки. Ставьте вот на край кровати. Ставь на край кровати, Максим, сюда. Люди совсем уже. Ничего. Так, молодежь у меня трапезничание не закончит сегодня похуево. Так что придется поесть мне здесь. Ну я так перекушу. Я домой еще пойду, там наемся. Им оставлю, пускай едят. А то они уже переживают, что будем делать, если еда кончится. Штука вещь. Сейчас поиграем в козлика. Как будто тут интернет есть. Есть. Прикинь? Да? Ну, я не знаю. А то мне так холодно. Да, это добили. Ногу бери. Это не знаю. Убрал. Так потому что не могу за собой листать. Давай. Ну вставай, что, 30 Тащи. килограмм или 80. 80. Подобрал вес. Ну все, бойцы оставлены одни. Ну,
взрослые пацаны справятся. А тут не справиться нельзя. Даже под пояс деревянный человек справится, потому что ну, там все банально, дрова есть. И надо только перед сном кругляшек сырых напихать и все. Это они знают, накормлены. Чайник еще есть у них кипятка. Да и при желании можно чайник поставить на печку, закипит со временем все равно, если открыть поддувальник. То есть все. Картошку я наставил, чуть не целую кастрюлю. Короче говоря, с голода не помрут. Да, ночью есть не стоит, ночью надо спать. Я им сказал, что вы лучше высыпайтесь. Утром приду пораньше и пойдем рыбачить. Один говорит, пойдем, будем вставать часа в 4. Другой говорит, стоит часов в 7. Я говорю, да рано, не вставайте. 4 часа. Сейчас если пасмурно, вообще темнота наиполнейшая. Да и щеклю ловить рано вставать не стоит. Так что прощаться не будем. Валит продолжится, но уже утром. Утро доброе, как говорится. Проснулся рано, уснул поздно, спал мало. Вот такие вот итоги. Почему? Блин, вчера болело все у меня, по-моему. Спина, колено болит давно уже, не знаю, что с ним, с коленом. Пока вот ночь посидели с Витей, померзли, зуб болит. Ну так ну, терпимо, но все равно, когда спать ложишься, она не дает спать. В общем, спал долго, но тем не менее. Сейчас иду, звонил вчера ночью им. Ну как ночью, в 11 часу. Максим уже ложился спать, трое еще в карты играли. Так что не знаю, проснулись они или нет сейчас. Ну, думаю, что уже, по крайней мере, если и не проснулись, так должны расшевеливаться начинать, потому что хватит спать. Время 7 часов утра. Что ж, я взял с собой спиннинг, погода вроде такая более-менее. Это будет отдельный ролик. Этот ролик просто посвятим тому, как ваши хлопцы отдыхали без сопровождения взрослых. Ну как? Если бы они вчера без меня были, тяжело бы им пришлось. Так что еще более-менее, пока я им помогаю, пока они еще самостоятельно в такую, по крайней мере, погоду сами бы ничего не сделали там. Я думаю так. Ладно, посмотрим, как пройдет сегодняшний день. Так, отсюда буду начинать, но сначала схожу до избушки. Осталось тут немного, ну, несколько сотен метров. Спиннинг спрячу в лесу, потом обратно пойду заберу. Здесь облавливать буду туда, в ту сторону, как обычно. Посмотрим. Смена погоды. Вчера Костя 2 окуньков поймал на удочку. Вполне может быть, что рыба активизируется после того, как резко похолодало на улице. Но опять же, не факт. Увидим. Так, у нас дверь закрыта на завертушку. Значит, ушли уже рыбачить. Ну, значит, молодцы. Сейчас позвоню, поинтересуюсь. Снимаем на телефон, так что звоните и снимать одновременно не получится. Костер потух, естественно. Так, и печка у них не топится, что тоже плохо. Сейчас посмотрю, что в избушке происходит. И им позвоню сразу. Косяки за косяками. Только зашел, уже косячок. Не понимаю, как это можно было сделать. Еще оставлено. Надеюсь, никто не порезался. Смотреть в зеркало нельзя. Так что мы не смотрим. Просто убираю. Ой, ребятишки. Потолок потихоньку кончается. У меня тоже все отпадает. Приколачиваю, толку нет. Надо более длинные гвозди приколачивать. Картошку поели. Тут поспали, ничего не убрал. Ну, сейчас придут, будут убирать. Так, до них дозвонился. Они недавно ушли рыбачить. Стали 5:50. Так, ну, по их словам, естественно, даже не сомневался. Максим говорит, зеркало разбилось само. Все спали, а зеркало разбилось. Такое бывает, конечно же.
когда сам рыбачишь, не бьется, а вот когда дети ночуют, оно само по себе бьется автоматически. Ну, отмазку тупее я, конечно, не ждал услышать, но как есть, так есть. Так, ладно, ночью набегала целое ведро воды. Ладно, печку не буду растоплять, а потом приду растоплю, не знаю, костер, наверное, даже, а не печку, потому что сейчас смысла не вижу я сама что-то топить. Идешь, пока ходишь рыбачишь, все равно все потухнет. А чайку я потом захочу, пожалуй. Ну ладно, друзья, в целом эксперимент прошел успешно. Переночевали одни уже на будущее. Свои ошибки буду знать, что попроще себя вести и ничего не бить стараться. Ну, возможно, что случайно разбили, просто боятся сказать. Тем не менее. Так, ну, в целом, вот мозгами-то маленько надо работать. Вот то, что пошли рыбачить, бутылки не взяли под воду. Можно было сейчас, есть 2 5-литровых бутылки, просто-напросто взять их и все. Никакой проблемы нет, воды хватило бы, чайку попить сюда. Потом придут и побегут обратно за водой. Естественно, желательно, если вы еще здесь остаетесь, поддерживать огонь, что тоже немаловажно. Ну, они в целом в избушке сейчас жара у них, но печка полностью прогоревшая. Там есть головешки, но они потухли. Ну, костер, соответственно, ходить ночью вот такими дровами тонкими подкидывать смысла нет. Это тоже так себе. Ладно. В целом, можно оставлять одних, но учить чему-то надо. Спасибо всем, что посмотрели данный ролик. Следите за новостями. Сейчас будут продолжения сниматься. На сегодня все. Всем пока. Увидимся.